Всем приветик! Сегодня 12 апреля, день космонавтики. Первый космонавт полетел в космос сегодня. В 1961 году Юрий Гагарин его звали. Смотрите, у нас весна. Вот это вот Талое озеро. Сейчас на нем, смотрите, начинает все подтаивать. Тепло, вечер у нас уже 6 час вечера. Ну, и мы с вами погуляем. Смотрите, тут уже подтаивает, и проваливаются туда ноги в этот снег, пятки. Что-то сверлят, пилят, ремонтные какие-то работы. Ну а здесь вот эта гоночная трасса была, которая, смотрите, гоночная трасса, она вся потаяла уже, ну уже начинает подтаивать, поэтому все закрылось здесь. Сейчас посмотрим, там ледовый каток с той стороны работает, нет? Сейчас глянем. Саша, Якутск какой красивый, да, классно, согласен. Вот здесь вот кинотеатры, Синема-центр, много молодежи, зона отдыха прямо в центре города, Какие прикольные урны здесь. И вот это стенки вот так вот отделаны. Там металлическая такая, как решетка, каркас, и там камушки. Так, 4 смотрит, отлично. Ну, сейчас с вами прогуляемся по центру. Пойдем на проспект Ленина. Глянем, что там происходит. Улицу ремонтируют. Да. Ну, ходить что-то сложновато становится. Потому что, я говорю, снег вот этот рыхлый сейчас, и ноги туда валятся, проваливаются. Так, такая лестница. В том году, по-моему, сделали вот это, или позапрошлом. Так, а ледовый каток. Вот выходим в ледовый каток. Сейчас смотрим, что тут происходит. Да, есть люди, коньки выдают. Вроде бы, да? Прокат, вон, кофе, чай. Да, ну, видать, учебный день, поэтому сегодня, что у нас, вторник, поэтому маловато. Ну, возможно, сейчас подойдут, кто захочет вечером. Хорошо, тепло стало. Вот здесь аналогичная. Здесь такая же дорожка вдоль. Ну, мы с вами вот в эту сторону пойдем. Вот этот баннер еще уже прошлого года, по-моему, висит. Никак его не уберут здесь. Так, уже капель, смотрите. Якутский капель. Вообще все тает, смотрите. Шикардос, да? Шикардос. Солнышко припекает. Люблю море. Привет. Люблю море. Как там у вас погодка? Тоже, наверное. У вас снега-то нет, я понимаю. Уже давно долго не лежит, а у нас уже тайка началась. Поэтому вот сейчас здесь относительно в центре сухо. А если где-то ходить по окраине, там уже будут лужи. Смотрите, какой прикольный здесь дом в японском стиле, ну, восточном, или китайский, или восточный стиль.
Такой вход здесь интересно. Колонны. Смотрите, какие колонны здесь. Типа как будто из мрамора. Но на самом деле это, конечно, не мрамор, а какой-то этот. Ну, похоже, да, похоже, кстати. Дорогая отделка. Похоже на камень. На все. Так. Здесь Сургутнефтегаз, это их здание организации добычи ресурсов. У них тут турник довольно интересный. Ну и выходим как раз прямо на улицу Орджоникидзе. И вот там бывший магазин «Детский мир» здесь когда-то был. И вот сейчас вместо него офис «Мои документы». Он самый большой офис Якутска. Здесь вот находится «Моих документов». Госуслуги. Так, с этой стороны здесь у нас Туймада-центр. Ну, а мы с вами вот в эту сторону поворачиваем и идем. Сейчас у нас уже тепло. Сколько градусов? А вот они показывают фотографии. Здесь Сургутнефтегаз, добыча. Вот у них башни газовые, да? Сургутнефтегаз. Таким вот образом. А на Новый год они меняли их на эти. Были тут новогодние какие-то вывески. Теперь обратно старые восстановили. Вот здесь вот фотографии их предприятий. Ну, улица Орджоникидзе опять вся в пробках. Почему? Потому что проспект Ленина перекрыт. Там ремонтные работы. Сейчас мы пойдем туда и посмотрим. Продам гостиница «Алас». Что там какие-то помещения продают, я так понимаю. Продам. Старое здание, кстати, вот это вот они его таким темным цветом покрасили. Раньше оно было светлое. Как мне тут перейти? Как мне тут перейти? Смотрите, какая глыба снега. Почему-то ее не убрали, да? И теперь все это начнет таять. И, соответственно, лужа. Что здесь хорошо. Так, ну здесь, как обычно, возле самородка куча машин стоит. Люди приезжают. Вот там какие-то мероприятия. За 20 спорта проходят. Или где тренировки какие-то кончились. Развитие спорта в республике уделяется довольно много внимания. Регулярно вот проводились вот эти вот соревнования Игры Детей Азии международные. Ну, мы с вами давайте шаг. Более шаг. Ну, вот сейчас потихоньку подтаивает все. И, конечно, надо смотреть под ноги. Так, где чат-то? Почему я чат не вижу? Чат. А, вот. У тебя сейчас 0 градусов. Да. За 6 лет Якутск поменялся, столько красивых домов. Да, согласен. Очень много построили. Все, многие удивляются, насколько много. Вот. Особенно в центре, ну и по краям тоже города много
новостроек, жилых зданий строится. Якутск расширяется, численность жителей увеличивается с каждым годом. Сейчас уже примерно с пригородами 1450 жителей. Ну и вот остановочка. Люди возвращаются многие домой уже после работы. Ну, у нас вот эти все вирусные, насколько я знаю, ограничения, они постепенно снимаются. Поэтому стало проще. Так, вот здесь давайте выйдем. Вот здесь вот, где федеральные казначейства. Пойдем туда. По улице Короленко. Это улица Короленко. Сейчас здесь вследствие того, что там часть проспекта Ленина полностью перекрыта. Здесь очень много машин. Очень много машин, транспорт здесь ездит. Ну, вот такие вот лужи, смотрите. Так. Тихонько. Доставщик еды. Delivery Club. Или Сбер. Так, возобновилась. Наконец-то возобновилась. Ё-моё, так долго не было почему-то связи. Никогда не пропадала связь, а сейчас здесь почему-то пропала. Странно все это, конечно. Так, ну что, вот это вот улица Короленко. Сейчас мы с ней пришли. Так, комментарии куда-то все делись. Сколько стоит билет на самолет Москва-Якутск в рублях? Знаете, смотря, у нас существуют разные программы перевозки жителей. Если по субсидии, то там одна цена, да? Но это вы должны иметь местную прописку. А если, значит, просто берете, ну, смотря тоже на какое время, как вы быстро это берете, то есть за какое время. То есть можно купить и за полгода билеты, а можно купить за неделю, да, и цены, соответственно, будут разные. Поэтому, ну, в среднем где-то, наверное, 1020-25, вот так вот, 25 Якутск, Москва, если без всяких льгот. А если льготы у вас, то, значит, соответственно, там для детей это, в пределах 7 тысяч, 7-8 тысяч, для пенсионеров, ну, пожилых тоже. Ну, и если акция действует на жителей, на обычный возраст, там примерно тоже в таких же ценах, где-то 1010, 8. Ну, у жителей республики есть льгота по проезду, дается проезд авиаперелет раз в 2 года можно использовать по месту проведения отпуска и обратно. Это касается и работающих, и пенсионеров тоже. То есть можно один раз в 2 года съездить, в общем-то, по России бесплатно. По России, естественно. А тут смотрите, какую выкопали ямину. Ух ты, ё-моё, смотрите, вот это вот все разбили, выровняли. Здесь вот так сейчас выглядит проспект Ленина от улицы Короленко. Это улица Короленко. И вот таким образом давайте на ту сторону пойдем. Вот опять надо смотреть под ноги. У вас солнечно каждый день. Наверное, у нас
улицы тучи. Нет, слушайте, ну, солнечно, да, у нас осадков, в общем-то, немного выпадает, как бы. Но сегодня вот где-то до обеда было пасмурно. Пасмурно было, как-то давило даже. А после обеда, вот, смотрите, солнце вышло и красота. Сейчас вечером вообще замечательно. Все замечательно. Так, мы с вами давайте тут пройдем через эту грязь. Тут строительные работы идут, сами видите. Поэтому надо осторожнее ходить. Ну, конец рабочего дня, поэтому народу у нас много ходит сейчас. В центральной полосе России там, соответственно, сейчас 12 часов дня, да, как бы, да? 12 вечера уже, 6 часов разница, Якутск, Москва. Давайте сюда пойдем. Всю дорогу получается здесь это от улицы Курашова до улицы Короленко, ее всю вскрыли. Сейчас должны работы проводиться. Но поскольку начинает таять все, соответственно, вот видно, тут даже что-то туда вытекает. Ага, это, наверное, не совсем хорошо для работы, если туда вода затекет. Тут ее немного уберут. Это такие бетонные блоки, чтобы машины не могли проехать. Это здание мэрии. Кстати, вот это вот здание мэрии, самый центр. Ну, мы тут с вами ходили неоднократно, поэтому те, кто постоянно смотрит канал, он может тут наблюдать разницу, что происходит. Посмотрите, ох, да, вот так вот. Смотрите, вон такая мощная техника, это бульдозер, я так понимаю. Он уравнивает, что-то там сгребает. Так. Кинотеатр центральный, здание историческое, от каких-то 40-х годов, послевоенных годов постройки. Ну, удачно построен, стоит. Не ломается фундамент. Так, вот смотрите, какая техника мощная. Получается, это они перекресток, уже до перекрестка дошли. Но тут, конечно, это самая работа. Наверное, сложно здесь делать что-то, потому что тут какой-то коллектор. И тут сложно все. Сложные работы. Вот, смотрите. Труба, что-то с трубой. Трубу они делают. Видно, да? Труба и что-то. А здесь что-то гребет он, выравнивает. И тут стоят мастера, руководят процессом. Смотрите, какая мощная стальная, вроде бы, да? Или пластиковая, по-моему, стальная. Ого. Тут кабеля вон какие-то еще, ё-моё. Ух. Можно подальше держаться, потому что можно туда упасть. Так, как мне пройти? Падать, конечно, туда не резон. Так,
против солнца, но можно понаблюдать, какие работы идут. Здесь вот этот кран стоит еще. Ну, вот такие сложные мероприятия восстановительные. А здесь вот таким образом, смотрите, многослойное покрытие, рулоны какой-то ткани. Потом, насколько я знаю, пенопластом выкладывают слои еще и песком засыпают. Потом гравий сверху. Ну вот сейчас вот увидим. Остановка кинотеатр Центральный. Вот. Это грейдер у нас, да? Вот он стоит и выравнивает, видать, слоями. То, что они там положат. Песочек, гравий и так далее. Ну, вот здесь вот видно. Уже здесь видно, вот смотрите, там это ткань ложит, потом такие плиты, пенопласт или какой-то материал такой, и соответственно вот так слоями выкладывают все. Ну, делают, как говорится, на столетие, я думаю, сделают. Просто такие мощные работы производятся. Ну, то есть углубили метра на 2. И сейчас смотрите. Ну-ка. Так вот все делается. И гравием потом отсыпают уже. Потом еще, когда оттает, все это должны будут асфальт положить. И я надеюсь, как многослойный пирог, чтобы проблема вечной мерзлоты на дороге не сказывалась. Вот решили фундаментально здесь все сделать. Ой, смотрите, какая лужа здесь. Ё-моё. Поэтому им надо, ремонтникам, по сути дела, успевать, пока вот это все тут не потаяло. Пока все не потаяло. Потихоньку идем. Капель. О, тут у них сколько, ё-моё. Льда накапало. Льда. Воды накапало. Так, что мы видим? Так, еще одна лужа. Я тут пройду. Так, наверное, я пройду, да? Сейчас почитаю ваши комментарии. Чат. Не знаю, сколько градусов. Вы не глушите машину в минус 25, минус 30 и может минус 40 в городе Якутии. Ну да, сейчас 0 градусов где-то примерно. Я согласен с вами. Мне нравится Якутия, там жить хорошо, народ хороший. У нас сейчас минус 1 градус в Канске. А у вас сколько градусов? Примерно 0 градусов. Сами можете. Тепло. Сейчас, конечно, вечером подморозит и будет уже градусов минус 5 где-то так. Минус 5. Но я посмотрел прогноз погоды. Там, в общем-то, на неделю то, что похолодание. Но пока не ощущается этого похолодания. И таким образом наблюдается потепление. Наоборот. Да, тут все текет. Все текет. Ну и вот, по сути дела, вот это вот начало проспекта Ленина, где ведутся ремонтные работы. Вот здесь вот они. От площади Орджоникидзе. От площади Орджоникидзе. Все это происходит. Большие такие машины привозят гравий сюда, потом его разравнивают
И они, по идее, должны вровень сделать с этим, вровень с, вот с этим, ну, все вровень с дорогой. Показать вам улицу. Этап ремонта. Вот смотрите, как сейчас выглядит все. Вот она туда до, получается, ремонтные работы идут до улицы Кулаковского, где кинотеатр Лена. Фундаментально, конечно, все мощно. Это на глубину 2 метра грунт вынуть, потом заново засыпать еще слоями, причем это очень большие средства. Но, конечно, требуется такая работа, потому что интенсивный поток транспорта по проспекту Ленина у нас шурует постоянно, и дорога, она ломается. Поэтому решили за нее взяться с умом. Решили взяться. Ну, это вот здание. Тут раньше был кафе «Волна» когда-то, кто помнит. Ну, а сейчас здесь на первом этаже офисы различных контор, аптеки, магазины. Так, ну и мы сейчас с вами завернем вот сюда вот. Здесь здание Лорпа. Тут переход есть, и мы сейчас по нему перейдем. Так, давайте вот сюда пошли. Гуляемся. Походим по вечернему Якутску. Посмотрим, что как растаяло. Ну да, все радость, не радость мне на душе. Потому что зиму мы, по сути дела, все уже пережили. И это хорошо. Однозначно. Ну, вот Black Star Burger. Кафешка Тимати, который, значит, вот этот рэпер, он в том числе и в Якутске открыт, этот Black Star Burger. Ну, у нас пользуется спросом молодежь, бегает, которые любят Макдональдс, это подобные заведения, посещают этот магазин, ой, это кафе. Так, давайте сюда свернем. Сейчас я прочитаю. Что-то как-то чат, видны все сообщения. Ну давай. Почему я не вижу их? Вот. Ирина Высоких. Здравствуйте. У нас в Якутске много солнечных дней. Из Санкт-Петербурга приезжали знакомые специально, чтобы увидеть солнце. Были недели, говорят, у нас за год столько солнечных дней. Ирина Высоких. У нас в Якутске 0+1. Да, совершенно точно. Ну, здесь осадков у нас немного выпадает. Санкт-Петербург, конечно, находится рядом с Балтикой. Это море. Соответственно, возле морей там и влажность повышенная, и дождей больше. А Якутск, вот он в отдалении стоит, внутри континента получается. Внутри континента. Единственное, что река Лена протекает рядом, но от нее не такой большой, как говорится, от нее осадков таких нету, влажности. То есть у нас здесь сухой климат, а из-за того, что климат сухой, он у нас резко континентальный еще вдобавок. То есть в летнее время возможно жаркая погода, плюс 35, а в зимнее время
Минус 40, минус 50 элементарно. Так, вот это вот здание общежития. По-моему, это почта общежития. Вот это вот здание. Ну, они ничего, слушайте, не делают, как оно было вот 100 лет назад. Никакого навеса, ничего. Такой же раздолбанный. Раздолбанное крыльцо вот это вот древнее. Ну, все, оно так удручающе выглядит. Когда-то здесь давали жилье работникам почты. Ну, а потом, по-моему, тут приватизацию сделали. Вот этих комнат, соответственно, много людей ее выкупили. И теперь тут частная собственность. Это общага содержится. Так, разливные напитки, факт Якутия. Так, ну что, давайте пойдем. Так, прошли. Так, как нам надо сюда свернуть. Давайте вот сюда пойдем. Ох, смотрите, какое солнце замечательное. Солнце просто одно удовольствие, конечно, смотрите. Ну и поэтому у нас такой более-менее сухой климат. Но вот в том году единственное, что, конечно, все омрачало, это пожары, которые были. И, соответственно, город был в дымке практически все лето. Все лето в дымке было, вот в этой гаре. И солнце было только в виде такого, ну, сами понимаете, диска такого. То есть сейчас погода вообще, конечно, классно. Вот лето у нас уже не первый год из-за пожаров, опять это из-за сухости климата Якутии, пожары в тайге. И от этого от пожаров небо застилает, и все. И мало того, что дышать еще сложно, еще и солнце толком не видно. Ну, как в этом году будет. Ну, должны, наверное, какие-то меры применять заранее. Я так думаю, средства уже, насколько известно, выделены заранее ЧС. Так, ну все, здесь вот давайте. Перекресток улицы Дзержинского и улицы Чиряева. Все, идем. Давайте смотрим по сторонам, потому что машины здесь сигают. Так, давайте куда перейдем. В эту сторону. Так, секундомер, 20 секунд нам еще ждать. Ну, уже тепло, да, уже тепло, уже можно одевать более легкую одежду. Хотя весна, она коварная, может быть в один момент и холодно наступить. Солнце уйдет, и все будет
прохладно. Ух ты, а тут поставили какую-то, что это такое, мартинское премиум quality. Бар Якутия. Пиво Якутия. Вот такое оригинальное, какими-то парами. Сало. Свиная вырезка 600, сало 400, рынка 220. Хрящи свиные. Вот такие цены. Борн и Якутия. Мартинская собственных ферм, только натуральная. Свинья вот нарисована. Свинина. Так, ну пока еще что радует, то что не так тепло и не все растаяло. Поэтому местами можно пройти по льду. Местами можно пройти по льду. Вот как вот здесь вот, к примеру. А здесь вот эти вот дома, хрущевки, в них на первых этажах магазины открыты. Магазины. Пройдем по сюда. Можно пройти, в принципе. Хотя обувь, конечно, надо беречь, чтобы она не размыкала. Чтобы она не размыкала. Сейчас с каждым днем в Якутске все теплее и теплее, конечно. Начнет это все дело таять. И надо будет уже сапоги хорошие. Если вы любитель пешком ходить. Потому что лужи. Так, это что? Золотая коллекция национального художественного музея. Выставка проходит. Здание. Вот это вот из США. Детская юношеская спортивная школа номер 1. Ее отремонтировали, окна ставили, покрасили. Такой как бы косметический ремонт сделали. Если дети занимаются спортом, вот могут сюда ходить на занятия. Магазин Багира, или что это? Салон парикмахерский. Женский и мужской зал. Вот здесь вот находится. Так, ремонт обуви. Так, ну как мы с вами вот отсюда пройдем, надеюсь. Давайте погуляем по дворикам Якутска. Вдоль улицы идти не очень приятно. Во-первых, шум от машин, во-вторых, значит, много там людей ходит. Ну и воздух не очень чистый воздух. А здесь уже более тишина. О, смотрите, какая здесь классная лужа. Какая классная лужа. О. Где низинка, там оно начинает заполняться алой водой. Ну и вот у нас уже получается началась тайка в городе. Тайка всего подряд. Погода замечательная. Еще раз повторю, для нас, для якутян, это, в общем, просто хорошо. То есть мы сидели всю зиму в помещениях. Солнца белого, естественно, не видели, когда у нас за минус 40 у нас туманы.
особо по улицам не погуляешь. Хотя кто наблюдал канал, он мог видеть, что я даже в минус 50 стримил с улицы. В общем-то, для жителей, кто привык, вырос здесь в такой погоде, ему это больших проблем не составляет. Главное правильно одеваться и правильно передвигаться по улицам. Так, ну вот здесь вот много транспорта тоже, видать, детский сад какой-то. И родители приехали детей забирать в конце рабочего дня. Так, вот это вот здание. Это у нас сейчас с той стороны там банк какой-то находится, что ли. Это высотное здание. Ну так, кроме плюсов, конечно, Тайка еще дает то, что минус такой. То, что за зиму оно все нападало, оно начинает вылазить. Понимаете, да? Вот это все, весь мусор. Конечно, необходимо, чтобы дворники это все дело убирали, чтобы эта грязь потом она воздух. Тем домом есть гараж. В гараже парковочные места. Вот здесь, то есть, если у вас есть желание, день выкупается территория, площадь, и можно вот здесь вот в центре парковаться. Паркинг, короче. Так, давайте почитаем, что там кто пишет. Так, смотрела сюжет про то, что платежки за перетоп пришли 70% жителей города. Аж по 20-30 тысяч. Ужас. Да, что такое было. Они там посчитали, что типа одна зима была холоднее. Типа, и вот Саша, это был ужас для Якутска. У нас в Канске даже был дым где-то неделю. Это ужас. Да, дым ничего хорошего. Но неделю, а у нас, представляете, все лето практически был дым. Это не совсем как приятно было, даже вредно тем, кто болеет какими-то легочными болезнями. Даже это вредно. Смотрел уже так, хотя прочитал. Здравствуйте, всегда смотрю ваш рус. Спасибо, Саргалана, спасибо. Это был ужас для... Так, у нас... Так, все, я все комментарии прочитал. Пошли дальше. Вот здесь даже вывеска есть. Смотрите, продаю стоянки 1 миллион 550 тысяч рублей. Присрочка без платный телефон Дзержинского 11. Это тут посюда выезжает или заезжает машина. Короче, 1,5 миллиона. И можете парковаться. Ну, для кого-то это не деньги, для кого-то это деньги. Все по карману. Все относительно. Удобство, конечно, то, что если у вас здесь где-то недалеко жилье, то вы можете парковаться вот здесь прямо в центре. Так, остановка. И вот здесь вот начинают лужи потихоньку таять. Смотрите, лужи. Вот такие вот обычно они в месте, где автобус останавливается, почему-то умято, и вот углубление и вода обычно. Ну, то, что тормозят автобусы, видать, грунт там проваливается. Вот, можете наблюдать. Перекресток улицы Дзержинского и
улицы Пояркова, Богатырева. Сколько транспорта, много транспорта. Так, это улица Пояркова. И напротив, а там вот Дом дружбы народов, бывший дворец культуры и техники. По-новому просто назвали его Дом дружбы, хотя функционально там все то же самое, что раньше было. Единственное, что там, по-моему, библиотеку оттуда убрали. Раньше там была библиотека, читальный зал, абонентский зал. Я туда, помню, ходил, книжки брал, читал. А сейчас я туда пришел, там музей. Какой-то музей национальной одежды или что, промыслов. Так, молодежь идет, конечно, от нее много шума. Тусовка такая у них большая. Давайте куда-нибудь от них отойдем в сторонку. Вот здесь сквер Карла Маркса. Вот здесь вот. Там памятник Карлу Марксу стоит. Никто его не сносит. Как и памятник Ленина. Вот там вот вдалеке. Открыт он был еще в далекие 80-е годы прошлого столетия, когда СССР существовал еще. Ну вот до сих пор стоит, и никому он не мешает, никто его не сносит, не сваливает. Человек был мудрый, по нему даже капиталисты учатся, соответственно. Научный коммунизм, основоположник научного коммунизма, Карл Маркс. Фундамент, конечно, немножечко, ну, в принципе, нормально, да? Его периодически, видать, подкрашивают. С гранита вот такой вот стоит, и никому он не мешает. Так, давайте сюда пойдем. Так, проходим сквер Карла Маркса. И вот выходим как раз где Дом дружбы народов. Дом дружбы народов. А напротив, вот через дорогу Дом быта. Тоже еще советский. Как бы советское здание. Там раньше, ну, Дом быта, социальные разные. То есть там прачечная, еще что там, мастерские всякие по ремонту находились. Ну, сейчас это, конечно, большой магазин, как обычно. В ступеньках поднимаемся. Вот отсыпали, конечно, площадку, вот этот дворец построили, его на такой площадке высокой сделали. И он стоит на возвышении. Вот отсюда можно, кстати, посмотреть на улицу Пояркова, улицу Дзержинского. Вот так вот все выглядит. Немножко удручает. Единственное, что все-таки у нас пыльно в городе. Пыльно, ух ты, проваливается. Смотрите, лед проваливается. Все наступаешь, он так вот, когда детьми были, помню, классно было ходить и ломать льдинки так вот. Помните, да? Наверное, многие так любили делать в детстве. Ну, поскольку пыльно, то вот эти ближайшие дома, они немножечко запыленные, я смотрю. Запыленные. Сейчас в отраженном свете солнце это очень нехорошо проявляет, как бы, да, ну, надо помыть их. Ну, пыль вот проблема города, да, из-за сухости все-таки и большого количества транспорта, малого озеленения, пыль. Так.
Танцы народов мира. Сейчас проходят какие-то концерты, да? Вот, пожалуйста, у нас 24 апреля будет проходить концерт. Народный проект «Таланты Арктики». 23 апреля в 16 часов будут представители улусов выступать, я смотрю. Здесь по этому баннеру. Эвенский этно-фольклорный ансамбль Долгучана, фольклорная группа ИКД, вокальный ансамбль Индигир, женский ансамбль Аяврина, вокальный ансамбль Кустук, юкагирский фольклорный ансамбль Колымчанка, олимпийский фольклорный ансамбль ХЛГ, вокальный ансамбль Дюкебил, эвенский танцевальный ансамбль Аюлна. То есть довольно много, смотрите, и представители Салайховского улуса, Алданского района, Абыйского улуса, Булунский район, Верхоянский район, Верхнеколымский район, Кобяйский улус, Среднеколымский район, Монский район, Нижнеколымский, Оленёвский, Эвенский национальный район, Среднеколымский, Усть-Майский, Усть-Ямский, Ивено-Батантайский. Вот, представляете, да? Откуда представители будут выступать. То есть они съедутся в Якутск, и концерт этот будет проходить 23 апреля в 16 часов в доме Дом дружбы народов имени Кулаковского. Вот там вывеска, если видно вам. Вот, и здесь еще проходит. Это получается у нас выставка проходит. Вот здесь вот. Улица Дзержинского. Вот вид сверху можно понаблюдать. Обычно еще вот здесь вот какие-то баннеры вывешивают. Здесь, по-моему... ну да, то, что год культурного наследия народов России, 2022 год. И то, что столетие республики в этом году отмечается. Да, вот с этой стороны не дублированы. 100 лет ЯССР, Якутская автономная советская социалистическая республика. А еще этот год матери. Год 2022 год матери. Так, нам как там туда спуститься? Я смогу здесь? Нет, я здесь не смогу. И смотрите, здесь вот такой вот барельеф на этом здании дворца Дома дружбы. Вот такой вот барельеф. Но это еще советский, это СРГ. Вот мать с ребенком. Мужчина с кувалдой. Символ труда и материнства. Такая вот фреска, да, фреска это называется. Здесь она еще с советских времен. Это здание дворца Дома дружбы народов. Оно горело когда-то давно. Там оно большое по размерам. Там есть два, по-моему, больших. Один точно киноконцертный зал. Там кинотеатр был. И еще один тоже поменьше размером. Ну и вот там, где большой зал, там пожар произошел с обрушением потолка, кровли. И долго-долго это здание ремонтировали в свое время. Вот оно. Вот оно тут со стороны. С задней стороны вот так выглядит примерно. Ну, здесь разные мероприятия проходят. Различные концерты. То есть артисты, которые приезжают, часто что-то совсем не ездят артисты на гастроли. Но раньше много было
гастролеров, которые приезжали и выступали разные здесь группы, на ансамбли, исполнители. Вот один из больших залов, который находится, есть в Якутске, он находится вот в этом здании. Так, ну и все, мы выходим сейчас на вот нашу улицу Дзержинского, пыльную и шумную. Не завидую я все-таки жителям вот этих вот ближайших домов, у которых на эту сторону выходят окна. Так, давайте еще дальше идем, двигаемся. Вот меня где-то кто-то спрашивал в одном из стримов, что вот это за штуки такие. Вот это вдоль зданий противотанковые, как бы ежи, похоже, да? Но это, конечно, никакие не ежи. Это поближе, если подойти. Ой, слушайте, тут у меня проваливается все. Ё-моё, ладно, вот так вот я буду смотреть. Это, видите, там сваи, да? А это холодильники. То есть они на глубину уходят туда, под землю. И они, вот это радиаторы, которые холод туда вниз. Холод. То есть они, вот эти радиаторы, они дополнительно промораживают землю. Землю промораживают дополнительно. И таким образом фундамент, он лучше сохраняется, не оттаивает. Вот, короче, это для промерзания фундамента лучше вот эти вот радиаторы такие. Это трубы, которые и входят внутрь, и, соответственно, там от них холода еще больше, и фундамент не оттаивает. Ну, у нас город на вечной мерзлоте, поэтому опасность очень большая существует у всех зданий. Вот фундамент. Не дай бог какое-то потепление или еще что, это может грозить катастрофой. Так, сейчас я почитаю комментарии, кто что пишет. Очень шумно, вот я не люблю, поэтому ходить вдоль вот этих интенсивных улиц. Давайте сейчас, может, с вами завернем сюда, налево, наверное. Давайте дойдем. Ох, какой он шумный, а? Какой он шумный. 9-я школа. Старое историческое здание, вот это вот времен там 50-х, 60-х годов, наверное, постройки. Так, давайте я прочитаю. Так, дым у нас в Якутске был до середины октября, пока снег не выпал, и все лето очень тяжело дышать. Да. Я даже снял один ролик. Значит, он очень так хорошо зашел. Значит, у нас дождь в том году полил после вот этих всех уже где-то в августе или в сентябре. Ну, я снял вот этот момент, как после этого дыма пошел дождь. То есть у нас вообще дождя не было. Дождя не было очень долго. И я снял этот момент, когда и он не только просто лил, да, он поливал, то есть он буквально тек вот большим ручьем с небес, ага. И я снял вот этот момент, и очень хорошо зашел этот ролик, очень много просмотров было, потому что многие переживали вот за республику, что вся она в дыму была. И люди, когда узнали, что у нас пошли дожди, что стало попроще дышать, все стали смотреть. Так, ну вот мы обходим здесь дом. Так, давайте еще почитаю комментарии.
Так, дом у нас в Якутске был в середине... А, дым. Угу. Влад ТРСВ. Родной Якутск. Уехал из него 12 лет назад. Стал лучше. Но Гресс, Зорги, Крыжиновского, Бабушкина, 13-я школа. Очень гнетущее впечатление. Вырос в тех районах. Ну, там тоже положительные как бы моменты идут. Сносится вот этот весь сектор, который опасный. Ветхие здания сносятся. Людям дается где-то жилье в другом месте. Ну, конечно, большая проблема. Большая проблема. Раньше строили эти дома, даже не думали, прямо просто на земле. И все, естественно. Фундамент этот оттаял, и все эти деревяшки, они пошли. Ну, а вот эта школа, она все правильно, видите, построена, и она ровненько стоит. Ничего с ней не происходит. На сваях стали строить где-то начиная с 40-х. Так, как мы пройти? С 40-х годов. Посюда, наверное, да? С 40-х годов стали строить уже на сваях. Впервые. Вот у нас в России 2 города или 3 на сваях, это, которые находятся на территории вечной мерзлоты, это Якутск, Норильск и еще один, я забыл, сейчас только был Воркута, по-моему. Ага. Воркута, интересно, на вечной мерзлоте, да? Ну, Норильск точно, потому что он, значит, на вечной мерзлоте, и тоже, что там здания все на сваях. Это точно. Хотя, в общем-то, и вот депутатские, да, у нас северные какие, тоже на сваях. Ну, Якутия, она практически вся на сваях стоит. Потому что большая часть ее, или вся даже, она на территории вечной мерзлоты. Вечная мерзлота. Ну, в последнее время говорят, что вечная мерзлота постепенно отступает. У нас существует в Якутске институт мерзлотоведения, который занимается как раз изучением вечной мерзлоты. И там они все делают замеры, да, измерения, соответственно, говорят. Ну, а это, смотрите, это теплотрасса. То есть особенность какая? Все, что в земле ничего не закапывается, а все вот так поверху. Потому что если труба будет в земле, сами понимаете, что будет зимой. Раньше была практика закладывать это все как бы в землю, да, но со временем из-за кучи проблем, постоянного ремонта и так далее не стали этого делать. Так, а как тут пройти-то? Смотрите, я вот пришел, действительно. Сейчас еще комментарии почитаем. Допустим, вот типичный дворик, да? Так вот мы пришли, допустим, вот так вот пришли. Крючочек. Ой, что тут творится-то? Смотрите, люди местные что-то делают здесь. У них тут целый огород какой-то, куча каких-то. Стол даже, стулья, что только нету. Так, вот так я прошел, да? А как я здесь пройду? У меня сапог резиновых нет, мне придется вот на эту скамейку вставать. Опс, и вот так вот шуровать. О, даже выбить есть. Выбить. Вот, выбить. Тут грязюха хорошая. Просто замечательная грязюха. Вот такие вот лужи. Ну, некоторые дворы, они хорошо сделаны, там асфальтик ровненький, а некоторые, как, к примеру, вот здесь вот разбиты, просто здесь какой-то гравий насыпан, и вот, соответственно, такие вот
куча. Так, о, лужа какая. Смотрите, уже все. Море. Не на море ехать не надо. Так, давайте отсюда вот пройдем. Транспорта у людей много, поэтому на машинах ездят. Там машины, конечно, дороги все разбивают. Поэтому такая в Якутии проблема нерешаемая. Это дороги, да. Это дороги. Сколько в них не вкладывай средств, все равно из-за мерзлоты, оттайки, лето, зима, все со временем начинает разрушаться. Так. Естественно, на все это надо средства какие-то, хотя бы даже не то, что за асфальтом положить, но хотя бы за песком засыпать, да, допустим, выровнять, грейдером пройтись. И то нужны средства. Не говоря уже о том, что если асфальт положить, я заблудился, не могу выйти. Сейчас я комментарии почитаю. Куда он? Прямо на меня. Прямо на меня прет. И сейчас я вот вам посмотрю, дам покажу, заговорился. Вот сваи. Это хрущевочка четырехэтажная. Вот смотрите, сваи. Вот таких вот сваи, они в глубину там метров на 6 еще погружены сваи. Фух. Здесь еще скользко, здесь что-то натекло. И замерзло, еще и скользко. Вот такие вот опоры. Вот все здесь выглядит. Ну, здесь вода. Теплотрассы вот такие вот. Холодная, горячая. Слив. Ну, слышите, сами капель. Что-то там тает. Давайте я почитаю комментарии. Так. Про памятник Марксу. Перераспределение доходов и богатства. Так, идея неплохая. Скандинавский социализм удалось же в североевропейских странах людям построить. Согласен, да. Поэтому что его сносить, если он памятник, в общем-то, если он как бы на благо людей, этот человек Карл Маркс работал, чтобы вывести цивилизацию в лучшем направлении, да, из этого крепостного права там отсталого какого-то. Человек трудился на благо людей, памятник стоит, поэтому что его сносить? Все правильно. В этих странах скандинавских там социализма как много, да, и люди, в общем, там живут довольно хорошо, не жалуются особо на жизнь. Так, уже потаяло. Или это там, где почищено? За городом снега еще полно. Да уж, у нас в Якутске уже настоящая весна. Это сваи, да. А мне нравится мой город, его никогда другие города не заметят. Да, согласен. Рекорд Ноев. Сообщение удалено отправителем. Что-то написал и стер. Так. Вот здесь вот будочка такая стоит, пошив. Срочный пошив обуви. Вот здесь вот можно демонтировать обувь. Свою, которая за зиму у вас, если унты, там обычно войлок подшивают. Со временем этот войлок снашивается, его приходится обновлять, перешивать вот в таких вот, соответственно, киосках по ремонту обуви можно это ремонтировать. Эти киоски, кстати, они еще со времен Советского Союза, как, значит, вот стоят, так и стоят. То есть там человек сидит в этой будочке и ремонтирует обувь. Так они и сохранились до сих пор. Что интересно, да? То есть как бы время течет, там эпохи
меняются, да, а будки, где ремонтируют обувь, они как были, так и есть. То есть то, что людям надо, соответственно, обувь ремонтировать, в любом случае всегда это необходимо будет делать. Тем более у нас на севере тут надо унты и так далее. Вот здесь смотрите, сколько льда тут накапало. Ладно, давайте пойдем. Это с задней стороны это вот Лермонтовский торговый центр. И здесь мы выходим как раз напротив здания. Вот здесь вот Мегафон. Вот такая вот большая. Тут, кроме Мегафона еще что-то находится. Я уж точно не знаю, какие там офисные какие офисы каких учреждений находятся. Ну вот такая вот большая вывеска Мегафон. Так, выходим. Это у нас улица Халтурина. Смотрите, какая она интенсивная. Сейчас многое, вот эти улочки мелкие забились, потому что часть улиц в городе перекрыта из-за ремонта, и нагрузка вот на такие мелкие улицы, она возросла. Ну, вот дом тоже, который был несколько лет построен назад, совсем новый. Вот он такой интересный. Лет 5 назад, что ли, или 6 построили. Вот так он сейчас выглядит. Но опять видно, что вот там, где беленькое, оно посерело. Все-таки транспортный поток, сами видите, какой здесь. Это улица Лермонтова. Интенсивный. И, соответственно, от всех машин, от этих выхлопы, сами понимаете, выхлопы и пылюга, которая поднимается с дорог, она все вот в воздух, все в воздух. Да, вот это Лермонтовский торговый дом, мясной двор здесь, вон там он, пожалуйста. Мини-блюз. Ух ты, тут еще шиповник растет, смотрите. Видали, да? Так, до Свердлова 1/2 дойди, плиз, Никита Тетерин. Сегодня, да, Свердлова дойти? Ну давайте пройдемся до Свердлова. Немножко я покажу. 1/2. Так уж и быть. Так, давайте. Мы сейчас вот здесь перейдем. Это дома по улице Лермонтова. Лермонтова 24, по-моему, Лермонтова 22. Четная сторона. Сейчас мы вон туда вот сиганем через переход по зебре. Машин очень-очень много. 4, 3, 2, 1. Благо погода хорошая, поэтому прогуляемся. Давайте до улицы Свердлова. Ее тоже не узнать. Там раньше были деревянные двухэтажки. Их посносили много. И, соответственно, построили тоже современные дома. И ее сейчас просто не узнать. Хотя часть деревяшек еще осталась. Так, вот смотрите. Лермонтова 26. Первые этажи тут все, вон там СВ-Транс, транспортная компания, билеты продают вам, если надо, на самолет или же поезд, вы можете купить, аптека, швейный парк. Вот здесь вот большой магазин швейных машин. Смотрите, машина для обработки края мережкой. 1893 год, Швейцария. Гегауф создал машину, с которой началась история компании Бернина. Такая вот машина, но это воссозданная, это не оригинал. Но вот такая вот здесь вот памятник швейной машинки, представляете, да? Вот здесь вот сам магазин швейный парк. Ну, если вы любите шить, то можете сюда прийти
там что-то купить, кроме швейных машинок, там еще, видать, для шитья различные штуки вот эти продаются, с помощью которых шьют, соответственно, нитки, там иголки. Дом меха. Здесь вот салон верхней одежды. Довольно большой по площади. Ух ты, а тут что такое? Смотрите, какие-то интересные. Что это такое? Я даже и не знаю. Что-то висит. Ветки, палочки. Я не знаю. Ну такой декор вот, смотрите, они сделали вот такой декор. Довольно оригинально, да. Довольно оригинально. Так, ну и вот нам надо идти вот туда, но мы, наверное, сейчас... Вообще тут можно пройти, а? С этой стороны, если по дворам пойти. Сейчас глянем. Здесь довольно рисково идти, потому что могут быть лужи. Так, вот здесь вот эта деревяшка старенькая, Лермонтова, она уже вся уже ушла туда куда-то далеко под землю, глубоко. Но еще люди живут. Так, здесь вот такие гаражи двухэтажные. Здесь телемастерская, если кому-то надо что-то отремонтировать, тут телемастерская. Магазин халяль. И вот это тут домик. Там еще пластиковый окна даже наверху, что ли. Ну, конечно, у них уже здесь сейчас, смотрите, в каком виде. Ну, это дом под снос, естественно. Лестница такая. Пожарная лестница для эвакуации. Ну, какой навес. Смотрите. Такая, да? Сделана была. Но здесь, если вы захотите туда пройти, вам придется пригнуться, потому что дом, он туда провалился под землю. Хотя раньше можно было свободно ходить, заходить. Так. Сейчас мы выйдем на улицу Свердлова по просьбам зрителей, подписчиков канала. Тоже дом на Лермонтова. Тоже его покосило весь. Покосился весь он. Вот что вечная мерзлота делает у нас с домами. Вот смотрите. А тут вообще куда-то вниз его утянуло. Ух, сосульки-то какие. Видали, да? Сосули. Видали, да? Вон какие сосули там наверху. Благо здесь народу не ходит или мало совсем ходит. Ну, смотрите, как ее туда вниз. Это мне где-то по грудь, наверное. По грудь. То есть мне, чтобы туда пройти, мне надо будет на коленках проползать туда. Так, ладно. Так, мы здесь пройдем, да? Вот, здесь даже 3 подъезда. И 3-й подъезд. Ну, на втором и на первых этажах люди живут. Интересно, да? Как они здесь живут, я не представляю. Так, а с этой стороны здесь вот было какое-то здание было, контора находилась, управление материально-технического снабжения, по-моему. Да, вот за этим забором его снесли, и сейчас территорию отгородили, и там какие-то, как что-то будет возводиться, какое-то другое здание. Идем осторожно. Хорошо еще не все растаяло. То есть я вот могу буквально последние дни походить и поснимать это так, как свободно. Потому что потом я здесь просто уже не пройду из-за того, что все растает. И, конечно, по грязюхе тут по этой даже в сапогах не захочешь передвигаться. Так, давайте почитаю комментарии. Так. До Свердлова 1-2 дойди. Никита Тетерин, да, дохожу. Сегодня днем у нас соревнование было, и снега выпало, как будто зима опять пришла, но солнце сейчас. Угу. Означает, мы соревнования на улице. Да, соревновались на улице, потому что тепло стало. Холодали. Холодали? Да, холодали.
Не, сейчас теплеет, сейчас везде теплеет. Надеюсь, на стриме увижу брата двоюродного. Но это маловероятно, потому что вдруг он сидит, телефон играет. Спасибо, Никита. Ну, вот он. Лично для вас, по вашей просьбе, прохожу на улицу Свердлова. Такими закоулками. Сейчас тут, конечно, этот район тоже не узнать. Потому что вот, раньше тут был все застроено деревянными домами. Все деревянными домами. Здесь деревянные дома были. А сейчас вот каменные дома. Вот такие вот КПДшки. Или вот эти два высоких вот этих дома. Смотрите, вот этих два высоких дома. Свердлова 2. Вот это, кстати. Свердлова 2. А какой там дом меня просили снять? Сейчас, минуту. 1/2. Дойди, плиз. 1/2. Так, ну если это четная сторона у вас, да, вот это вот Свердлова 2, насколько я знаю, два дома, да, дробные там каких-то с буквами, то Свердлова 1 это вот с той стороны, нечетная сторона у нас с той стороны, то есть Свердлова 1/2. Сейчас мы перейдем дорогу, там надо еще как-то перейти ее, умудриться в нужном месте. Сейчас, по-моему, вместо вот этого дома вот этот построили. Здоровенную домину. Многоэтажную. Так, а как мы туда перейдем? Вот оттуда, давайте. Где вот этот магазин еще не снесли, видите, да? Где разливные напитки написано. Там Балыксыт еще магазин, рыбу продают. Он тоже такой старый, сколько лет ему, но его вот этим профлистом его отбили, и он выглядит вроде бы как, так, нет машины, как бы по-новому, хотя само здание уже старинное. Так, вот это какой адрес этого дома? Пенное море. Алкодискаунтер больше-меньше. Здесь у нас возьми кафе, дядюшка Домер. Так, здесь когда-то была на этом месте глазная больница. Вот это вот. Глазная поликлиника или больница была. А потом ее где-то в 90-х годах снесли и построили, значит, приезжие миссионеры Новоапостольскую церковь. Вот это здание церкви. Но они одно время работали, потом куда-то съехали, их очень долго не было. Здания, по сути дела, пустовали. И сейчас оно, значит, отдано. Вот тут разные у нас находятся заведения: бар, ресторан, караоке, парикмахерская, бьюти-шоп, ну еще какие-то тренировочные здесь есть, фитнес-клубы, по-моему, вот в этом доме. А вот так оно, вот кирпичик такой построенный, вот из такого кирпичика сделано все. Довольно-таки все хорошо сделано. Ну и вот, насколько я понимаю, вот это на месте Свердлова 1 дом стоит, вот этот высокий. Вот тут какие штыри, ё-моё, торчат, прям нужно зацепиться. Это не есть хорошо. Свердлова улица довольно-таки не широкая, двухполосная, узенькая улочка. Поэтому, ну, тут обычно транспорта немного было.
Вот смотрите, какой они здесь переход сделали для пассажиров, довольно-таки широкий. Ой, не для пешеходов, стал уже заговариваться. Для пешеходов вот такой вот переход. Показал. Да не все, не надо искать. Тут друг просто лучше живет. Ну супер. Ну что уж, я уж раз зашел сюда, я и дальше пройду, немножко поснимаю. Ты бы туда пошел, нет? Да, Немножко поснимаю. Раз уж я сюда зашел, надеюсь, что стрим сохранится. И как бы потом можно будет, если кому интересно, посмотреть. Опасная зона. Ну, здесь вот работы ведут. Вот такое здание строится. Здесь где-то онкобольница находится. Так, вот паспорт объекта. Многоквартирный жилой дом номер 1 с нежилыми помещениями в 48-м квартале Якутска. Вот, должны его окончание 4-й квартал 2022 года. Ну, давайте вот так вот еще немножко гульнем с вами. Вот посюдово. Вот эти вот дома по Свердлову. Деревяшечки, ихние дворы. Я говорю, сейчас можно пройти, пока еще не все рассказал. Тут такую грандиозную кучу песка насыпали. Видать, что-то будут отсыпать. Ну, а эти дома, их, конечно, когда снесут, только я не знаю. В принципе, их здесь еще достаточно. Вот этих деревянных домов. Посмотрите, вот эти дома, они такие уже черные стали, да? Черные. Вот этот дом тоже деревянный. Черные такие, почернели. И здесь вот такие дома стоят. Каменные уже. Все вперемешку. Все вперемешку. Так, я надеюсь, я здесь выйду. Вон стройка какая-то идет. Ну, по идее, должен быть проход. Как-то же жильцы этого дома ходят. Здесь передвигаются. Вот кран поставили, смотрите. Значит, тут будет какой-то многоэтажный дом строится. Многоэтажный дом. Так, вот Свердлова 3/1. Вот это вот. А это у нас получается Свердлова 3. Это Свердлова 5, наверное, да? Вот этот дом. А Свердлова 1, там где-то снесли его. Уже на то все похоже. Так, здесь опять стройка. И вот смотрите, как здесь сделали. Да, чтобы пешеходы могли ходить, отгородили. Вот такой, соответственно, навес сделали. Ух ты, тут окошко. Можно наблюдать даже, смотрите. Там работники работают. Не любят, когда их впрямую снимаешь. Начинают возмущаться. Так, вот. Так, а здесь что у нас за вывеска? Паспорт объекта. Так, давайте почитаем. Паспорт объекта. Многоэтажный жилой дом номер 3 с нежилыми помещениями в квартале 48 города Якутска. Так. Когда его построят? Ну, 4-й квартал 2023 года. Должен быть он построен. И он так вот выглядит. Смотрите. Видно, да? Вот так это должно все выглядеть. Так, а где мы перейдем? Вот это переход же, да? Точно переход. Ну, раз светофор, значит... все, я понял. Вот эту кнопку нажимаем мы. Сейчас туда переходим. Так, светофор. Смотрим. Вот, пошли, 18 секунд дается. Ну, все про все. Главное, чтобы водители успели затормозить. Так, вот тоже улица Свердлова. Вот этот домик, халяль, продукты, фрукты, овощи. Ну, сейчас мы пройдем.
дворами здесь. Ну и здесь, смотрите, какая стройка развернулась. Вот такая вот стройка. Ну, здесь, насколько я знаю, цельно-монолитные дома строят, ну, то есть заливают опалубку, потом строят. Вот этот дом также, он построен, тут, где Свердлова 1. Так. Магазинчики мелкие, шаговой доступности. Шаурма или шаурма, правильно. Так, Свердлова 12. Так, еще получается остался вон там дом, деревяшка вон там, деревянная по Свердлова. Вон, но я туда не пойду. Она аж из бруса сделана. А тут еще пройти-то сложно. Так что вот такие изменения. Знаете, давайте еще пройдем, да, точно. И там же тоже стройка идет. Я хотел поснимать ее. Ладно уж. Раз уж зашли, потом мало ли что, может вообще уже нам же все грозят, что отключат вот YouTube. Потом может вообще уже не удастся это как просто пострелить. На Яндекс.Дзене там, чтобы стримить, там надо 1000 иметь каких-то подписчиков или просмотров, или 4000. Короче, довольно-таки много. И поэтому пока есть возможность, вот пока YouTube функционирует, пройдемся, погуляем. Да, вот эта деревяшка еще получается здесь по Свердлова целая осталась, да. И вон там 2 их. И еще 2 деревяшки. И все остальное снесли. То есть вот этот участок его полностью застраивают. Здесь сохранилось тоже несколько домов. Вот здесь вот деревянных. Ну, сейчас мы пойдем. Здесь, кстати, вот там вот, сейчас я покажу, вот 3-этажное здание, это больница, глазная больница сейчас, офтальмологическая, как называется, да, по-правильному, глазная больница. Так, вот мы сворачиваем здесь, вот эти дома, я вам хотел еще поснимать, здесь, да, немножко выйду, вот эти вот дома здесь строят, на месте 2-этажек, вот их вот здесь несколько зданий однотипных строят. Вот так вот. Смотрите. Вот одно сделали, второе и там 3-е. 1, 2, 3. Вот смотрите, сколько их. Повышенной этажности они. И вот их делают. Улица Свердлова, город Иркутск. Вот это дом Свердлова 13. Еще сохранился антикварный вариант. Ну, им, видать, недолго осталось жить. Когда-то их все снесут. Так, давайте мы с вами пойдем вон туда. Пройдемся двориками. Благо можно пройти, а там мало ли что, потом вообще его вырубят этот, и все уже не постримишь. Так вот просто так. Вот видно, значит, здесь за этим домом, за этими каменными домами вот этот старенький домик сохранился. Когда-то здесь были ясли, сад ясли, вот этот вот, Свердлова 14, группа 1, да, Свердлова 14. Когда-то тут был сад ясли в этом дому, ну, сейчас здесь просто люди проживают или не проживают уже. Ух ты, сам собака-то какая здоровая.
Да. Как она дернулась. Слышите, гавкает. Что-то стекла там битые. Наверное, кто-то живет. Ну вот они затесались, вот эти домики здесь. Вот, капало откуда-то сверху. Откуда-то сверху накапало. Так. Ну и вот это вот здание. Так, и здесь еще домик вот такой вот. Двухэтажечка сохранилась. Так, как тут нам пройти-то? Так, это, наверное, да? Так, это 12/1. Да. Ну все, еще неделька и все. Все это будет здесь. Вообще не пройдешь, не проедешь. Вот здесь вот эти еще деревяшки сохранились. Их здесь довольно много. То есть вперемешку вот эти вот каменные дома вот с этими деревянными. 12/2. Или это халтурина уже у нас. Или Свердлова. Свердлова, по-моему, да? Вот. Все вот так вот выглядит. И мы с вами двигаемся далее. Так, а это что за дом? Что-то я признать его не могу. Интересно. Все, вспомнил. Это жилой дом. Тот, который по Лермонтову большой такой. Я снимал. Это у него там какой-то пристрой, да. Ну и здесь вот эти деревяшки тоже. Деревяхи. Вон, люди даже что-то в ведрах носят, я смотрю. Как правило, эти дома, они не благоустроенные. И люди вытаскивают помои в ведрах. Ну, раньше были не благоустроены. Так, ну так вот пройдем, да, надеюсь. Надеюсь, пройдем. Так, несколько зданий здесь таких сохранилось. Ну, они тоже сами можете наблюдать. Они такие какие-то все косые, кривые уже. Халтурина 7/1. То есть, по идее, здесь строить, достроить. Эти места довольно большие. Без комментариев. No comment, no comment. Конечно, 20, какой у нас 1 век, и люди вот так вот ходят с ведерками. Это они, похоже, что-то постирали, у них стирка, и теперь они вот разминаются, ходят. Постирали и ведерками. Ну, в общем-то, раньше я помню даже, и я так. Здесь запах какой-то не совсем приятный. Даже я раньше так такой работой занимался. После стирки необходимо было. Так, как мы тут перейдем в эту сторону, надо бы перейти. Сложно, много транспорта, еще они гоняют. Сейчас с той стороны поедут. Наверное, я сейчас вот здесь тягану. Успел перейти. Улица Халтурина. Это улица Халтурина у нас. Так. На какую сторону мы пойдем? На эту или же на ту? Вот мы сейчас отсюда пришли.
Это уже улица Халтурина, она параллельно улице Свердлова идет. Ну, тоже вот частная деревянная застройка сохранилась. Еще можно полюбоваться и представить, как здесь раньше люди жили. Даже увидеть воочию. Так, а как я тут пройду? Тут раньше можно было вот здесь вот где-то пройти. Вот под этой теплотрассой. А сейчас как я здесь пройду? Не пройду. Упс. Так, вот смотрите, как мне тут придется. Мне тут нагибаться придется. И на полусогнутых. Ой, извиняюсь. Вот так вот пролазить здесь. Еще надо смотреть, чтобы на голову никакая сосуля не упала. Фу. Так. Благополучно прошли препятствие. Теперь нам вот здесь вот надо вот это препятствие пройти. Здесь скользко. Гололед. Упс. Главное не упасть. Телефон жалко. Разобьется. Он как бы в режиме стрима-то снимает, ну, качается, то есть стабилизация не работает. А в режиме, когда просто на него снимаешь видео, он нормально стабилизирует картинку, четко стоит она. Так. Ну вот. Таким вот образом. Сейчас мы дойдем до... Сегодня мне надо зайти в Вальберес, забрать заказ. Заказ надо забрать. Для этого мы сейчас вот сюда свернем. Вальберес на Лермонтова, который находится. Сейчас вот сюда свернем и посюда пройдем. Это здание тоже старые каменные здания, одни из первых, которые были в Якутске построены еще в 60-х годах. Хрущевочки такие вот. Ну, сейчас некоторые люди и таким квартирам рады, что вот сейчас хрущевки представляют. Потому что недвижимость, квартиры жутко подорожали. Стали для многих людей просто недоступны. По карману. Если вы не ипотечник и так далее. Даже жилье в таком доме и то для многих мечта. Хотя дома вот эти, хоть они покрашены, отделаны, да? В общем-то, балкончики у них отделаны, но довольно старые. Так. Что, здесь остановка у нас? Остановка. Это банковская, называется банковская, да, остановка. Или же, подождите, не банковская, а вот там вот в этом здании, где 18-й магазин, там раньше 18-й магазин находился, а сейчас там контора, ой, как же она называется, короче, какая-то контора жилищная. Ну и вот эта остановка в честь этой конторы и названа. Жилищная контора. Автобусы, 19-й в частности. Вот японский дом. Далее, да? Японский дом. Мацури ресторан. Кто любитель японской кухни, вот может там заказать столик, забронировать и прийти покушать, время провести. А с этой стороны у нас Азиатско-Тихоокеанский банк. Там дальше, если идти, там Росбанк, ВТБ банк, Сбербанк, Хоум Кредит банк, Почта банк и так далее. Короче, куча банков, поэтому вот эта остановка, ага, вон она там, называется так банковская. Так, а нам надо на ту сторону переползти каким-то образом, да, сюда пойдем. И здесь, значит, соответственно, улица Дзержинская, 23. Ну,
Вот уже сколько? Уже 8 час, да? Я сколько уже хожу долго. Столько еще транспорта у нас. Ну, как во всех больших. Ну, Якутск, конечно, для севера это очень большой город. Тем более он на ветряной мерзлоте построен, очень большой город. Куда притягивается население, он растет. Количество машин увеличивается, соответственно, пробки на дорогах, все это. Ух ты, как выбило-то, а. Смотрите, тут машины ездят, буквально волнами, тут асфальт, буквально волнами он там проходил. Магазинчик продуктовый, перекресток. Он такой старенький, сколько ему лет уже. Здесь вот его поставили, он так и стоит. Так, мы успеем перейти, по-моему, успеем. Давайте 14 секунд. Ой, сколько здесь птичек-то. Где вот эти елочки, воробьи чирикают. Смотрите, как тут целая стая воробьев здесь. Целая стая. Кстати, вот в этом здании там тоже, кому билеты можно купить. Там СВ Транс фирма. Торговая точка, как билеты продают. Дело в том, что если у вас субсидированный билет, вы его можете не купить по интернету. И вам вот необходимо обязательно идти в какую-нибудь точку продаж и там только покупать. Такая особенность у нас. Поэтому, конечно, удобно через интернет брать, но так. Но не все возможно. Так. Ну что, проходим дальше. Это уже улица Федора Попова. Там вон, кто знает, через дорогу стоматологическая клиника. Ну, бесплатная стоматология. Там на первом этаже. Все, наверное, люди знают, и кто в городе проживает, все зубы. Потому что у северян зубки-то плохие. Все-таки недостаток солнца, питания все-таки у нас недостаточно такое нормальное, да. То есть много привозных продуктов, которые с долгим сроком хранения. Все это, естественно, приводит к тому, что зубки болеют. Зубки болеют, и зубки надо ремонтировать периодически. Поэтому эту стоматологию, ее все жители города Якутска знают. Сюда, кстати, перенесли детское отделение стоматологии. Раньше оно Калифатского было. А сейчас детское отделение здесь тоже находится, стоматологии. Все, по-моему, в одном месте стало. Так, ну и все, по сути дела. Сейчас я дойду вот до Вальбериса своего. Мне там надо забрать то, что пришло. Там заказал что-то. Ой, машина сзади. Машина сзади. Так, сейчас зачитаю комментарии. Вот тут, кстати, смотрите. Вдоль здания вот эти, как кто-то написал мне, эти противотанковые ежи. Но это совсем не ежи, это охладители, холодильники фундамента. То есть они дополнительно охлаждают землю вот рядом со зданием. Так, давайте вот сюда сейчас я залезу по этой лестнице. Кстати, здесь вот такая фирма, как Полоскун, находится. Экомоющие, на розлив, всякие разные гели, моющие средства, экологически чистые вот здесь вот в этом доме. Так.
Раньше когда-то здесь ДНС был на первом этаже. Ну, ДНС сейчас съехал в другое здание. Углу. Теперь это здание, там помещение сдается довольно большое. Так, читаю, что кто пишет. Угу. Показал уже, ты супер. А может до Северной 7? Северной? Не, я уже все уже ушел. Так, все. Больше никто никаких комментариев не пишет. 1:51, почти 2 часа. Стрим был. Вот вам улица Федора Попова. Вид вот с крыльца. Вот это вот стоматология зубная. Ну, уже все, солнышко вон там, оно на закате у нас. Сейчас уже будет темно. Через полчасика уже окончательно потемнеет. Когда солнце полностью уже уйдет туда за горизонт. Вот так что вот таким образом постримили мы. Спасибо, кто смотрел. Был в этой стоматологии давным-давно. Угу. Ну, она работает. Тут еще и детскую сюда перенесли, стоматологию. Поэтому все жители тут знают ее. Не все уже по карману платные стоматологии. Так, ну ладненько, да. Давайте все, прощаться. Спасибо за стрим, Никита Тетерин. Ага. Ладненько, давайте все. Всем пока. Было приятно. Было для вас поснимать, постримить. Надеюсь, что YouTube еще продолжит работать и удастся еще что-то поснимать интересного с города. Всем пока.